Всем приветик, добро пожаловать на мой канал. Сегодня с вами я решил поделиться с очень легким рецептом или способом, как я делаю салат с пасты или с макаронных изделий. Для них можно употреблять и рогалики, или просто макарончики маленькие. В первую очередь, конечно же, вы должны макаронные изделия свои отварить, остыть. Когда они остывают, немножко поставьте немножко растительного масла в свои макаронные изделия, хорошо перемешайте и оставьте их остывать. Масло добавляйте, иначе они слипнутся, и то вам будет очень трудно с ними что-то делать. Но ничего. Салат будет очень легкий. В первую очередь я нарежу, немножко у меня зеленого огурца осталось, потому что у меня завтра будет день покупок, так что мы заканчиваем то, что у меня есть в холодильнике. Ничего горячего готовить мы не хотим, потому что сейчас летом я обратил внимание, что моя семья плохо кушает, и тем более сегодня хоть серо на улице, дождь прошел, но очень душно на улице тоже, так что как-то ничего горячего не хочется, что-нибудь такого холодненького. Так что я нарезал маленькими кусочками четверть огурца свежего, то, что у меня было. Сейчас я маленькими кусочками разрежу этот помидор, и тогда я добавлю зеленый лук. И тогда я добавлю потом еще и зелень. Зелень, петрушка и укроп. И тогда у меня вареная колбаса есть тоже. И этот кусочек я вам сейчас покажу размер, который я туда положу, потому что завтра у меня, как я сказал, день закупок продуктов, все будет свежее, а это то, что мы должны закончить, потому что я делаю закупку продуктов раз в неделю. И, конечно, если что-то у меня заканчивается и быстро мне надо, то я, конечно, забегаю в магазин. А так мы делаем раз в неделю, потому что, как везде, жизнь дорогая, а раз в неделю, если делаешь, то иногда получается много дешевле. И в моем случае продукты мне привозят на дом, я заказ делаю на интернете, а если я иду сам в магазин, то всегда я прихожу с идеями и начинаю тратить деньги. Так, лук мы порезали. Вариаций этого салата много, так что всегда можно что-то придумать и что-то еще положить. А я просто решил пользоваться тем, что у меня заканчивается в холодильнике, и то, что надо закончить, чтобы не испортилось. Лук осталось. Стебли укропа мне не нужны туда, так что и очень-очень мелко нарежу. Вот таким. Очень-очень мелко. Как вы видите, салат этот очень легко делается. И самое главное, очень быстро тоже. Так что как раз когда лето, не хочется быть на кухне, потому что с горячим возиться. Так что вот кусок колбасы у меня оставшийся был, и
вареные вот сейчас я порежу тоже на дольки и все туда вкину салат. Я знаю, что у меня оставалось немножко сыр оставался уже тертый через терку. Я думал сделать 2 салата, показать, как я делаю салат с сыром. Но когда у вас семья, иногда вы делаете планы на готовку, а потом открываете холодильник, и что-то просто исчезло, испарилось. Такое у нас бывает очень часто. Так что, когда у меня утром была идея насчет 2 разных салата сделать и показать вам, я тогда отварил всю эту пасту, эти макарончики я отварил все утром, пока я кофе пил. И тогда я думал, что когда все отварилось, я открыл холодильник, и тогда у меня был сюрприз. Мой сыр исчез. Так что вместо 2 салатов я показываю вам только 1 салат, который очень быстро делается, очень легко делается и, самое главное, очень вкусно. Ну, многие, кто посмотрит, они могут сказать, но это, если туда еще и кефира добавить, то может получится как окрошка. Извините, шучу, потому что я знаю, некоторым, может быть, это не понравится. Скажут, что я не умею делать окрошку. Да, я не умею делать окрошку, но недавно мне один из моих подписчиков прислал рецепт, как делать окрошку. Я не против сделать и попробовать, но дело в том, что у меня в семье это кушать не будут, потому что у меня английская семья. Моя половина с Пакистана, а дети англичане. Вот так мы живем. Так. Теперь немножко посыпем перчику молотого. Теперь я сюда добавлю 1 ложку столовую сметаны. Может быть, еще понадобится. И мы добавим майонез тоже. Майонез. Так. И кетчуп. Теперь все это мы перемешаем. Вот таким образом. Все перемешаем. Так, достаточно там всего. Сейчас попробуем. Вкусно получилось. Так что теперь я все переложу красиво в салат. И это наш салат теперь получился. Это маленькую таечку я сейчас попробую, а это то, что у нас получилось. Посмотрите, это все очень быстро делается, легко. И самое главное, что вкусно тоже. Ну, а теперь попробуем. Теперь мы попробуем. Очень вкусно. Очень вкусно. Зелень, как петрушка и укроп, и зеленый лучок сам по себе дают свежесть всему. Потому что не забывайте, макаронные изделия, это в моем случае маленькие макарончики, паста и колбаса, они сами по себе очень тяжелые. И майонез мы добавили, и кетчуп, они тоже все сами по себе тяжелые. А зелень, как огурец, то, что я добавил, зеленый лучок и петрушка с укропом, они дают какую-то еще свежесть. Так что даже очень приятно кушать. Я надеюсь, вам понравилось это видео. Это короткое видео, очень легкий рецепт здесь тоже.
Но летом мы много готовить не хотим, потому что уже очень горячо, жарко на улице, ничего горячего так не хочется. Иногда так суп может быть, но такого горячего ничего не хочется в жаркие дни. А это сейчас я поставлю в холодильник, как раз на ужин будет моей семье. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк. Я буду очень признателен, если вы подпишетесь на мой канал. Берегите себя, свою семью, своих друзей и близких. И мирного неба всем нам. Пока-пока. До новых встреч.